Встречайте, Николай Машьянов, город Свердловская область. Добрый вечер. С праздником вас! Да и познакомилась я с иной, я зибабеночка, я дыноя, и говорила мужане, приходи ко мне, мой свет, и говорила мужане, приходи ко мне, мой свет, ой, я. Мы сидели, пили чая, муж ярился, не означая, я с испугу, да так сказать, залезаю под кровать. Я с испугу, да так сказать, ой, залезаю под кровать. Было пылено, захотелось чихнуть сильно, я и раз, и два икнул, а на третий раз чу, чихнул. И муж к кровати подошел, и меня бедного нашел, он начал меня ласкать, из угла в угол швырять, он начал меня ласкать, из угла в угол швырять. Кулаком благословил, а вниз по лестнице спустил, и лечу я не спеша, ой, со второго этажа. Лечу я не спеша, ой, со второго этажа. Поломал мне ребра и кости, ой, не пойду я больше в гости, и советую мужикам, ох, не любить замуж никогда. Советую мужикам, ох, не любить замуж никогда. И советую мужикам. Да все вам на любви, много знаю и хороших, и плохих, а интересно тому слушать, кто не знает никаких. А хорошо траву косить, которая зеленая, хорошо мелку любить, которая смиренная. Большую девку, и теперь со мне рад целоваться, залезаю, как на гору Арарат. Все милашки, как милашки, а моя, как пузырек, завалилась в канаву, даже трактор не берет. Ломилка на диету, сильно постаралась, был на 120 килограмм, 160 осталось. А я свою Наталью, да узнаю баталии, коль широка талия, то моя Наталья. Ой, да. А я обманом заманил свою Наташку в рощу, а в итоге получил трех детей и тещу. Ох, теща моя, хуже лихорадки, щеварила, провела прямо на запятки. Ой-ой-ой-ой-ой. Я в гостях, перемена пищи, утром чай, вода, чаёк, а вечером чаище. А я по речке плаваю, а со знакомой плаваю, а причалить не могу, с палкой муж на берегу. Что же я наделал, чего на бедоку,
охмурел и пошел гулять с чужой женой, а муж подкараулил. Он и бил, и колотил, и как большого борова привязал по столбу, ох, и дал мне здорово. Моя жена Наташка нынче бегом занялась, убежала на пробежку дома не четыре дня. Один раз под караулил с бегуном одним лобо, хотел морду ей намыть, ведь догнать-то не могу. Милашки, а моя не знаю кто, шила новую рубаху, вышла зимнее пальто. Ребята, лет хотя бы 40, я женился, взял без сисек и живу без молока. Дорогие зрители, спасибо за внимание, а теперь я ухожу к Наташке, до свидания.